28 декабря. Не думал, что я что-то буду снимать, но утро началось со Старбакса. Ну, не совсем, конечно, со Старбакса. Я сначала все утренние вещи свои сделал. Приехал в Старбакс, вот, заказал себе, там все по стандарту, заказал себе американо, то же самое, что и вчера, только попросил сделать ее посильнее, поэтому мне добавили немножечко больше эспрессо туда. Чуть получше стало, но не прям супер. Такой беру сахар, слышу русские голоса, ребята начали говорить на русском, такой, тоже вписался в их разговор, скинул ссылочку, не, еще не скинул ссылочку на YouTube канал, сейчас нужно будет скинуть. Вот. Так немножко рассказал, спросил у них, спросил у них, что вообще, куда, как планируют, тоже интересно, у них поездочка, приехали сюда на 23 дня, вот, несколько городов посетили, говорят, что Варанаси это самый жуткий город, ну не жуткий, жуткий не совсем то слово, самый трэшовый, может быть, да, типа самый тяжелый, вот, мы немножко вместе с этой ситуацией посмеялись, и я, конечно же, абсолютно согласен касательно того, когда смотришь вообще вокруг, смотришь на людей, на их уровень жизни, это, конечно, да. Это, конечно, вообще капец. Мое первое впечатление, когда я такой иду и вижу вот эти вот палатки непонятные. Там не то, что понятно, палатки, комнатушка, там 4 на 4 максимум, наверное, там какая-то типа кровать или что-то такого. Я такой, вообще жесть. Короче, да, это, наверное, самый такой необычный город, да, все. Пропускаем автомобиль. Мальчики идут за ручку. Ну, у них, я не знаю, здесь, наверное, так принято или что-то в этом роде, потому что достаточно часто можно такое видеть. Уже не идут. Они просто, наверное, друг друга проводили, помогали. Но в таком трафике, понимаю, мне, наверное, где-то здесь нужно завернуть. Я по карте посмотрю. Когда с мужчиной говорили, я, короче, только что пока в Старбаксе был, думаю, куда поехать. Сначала заказать рапидо, подумал, потом, да не, пойду-ка я прогуляюсь вдоль всех гатов, да, маникарники. Вот, сегодня у меня крайний день, еще ночую, завтра с утра уже лечу обратно в комфорт. Ну, относительно, но тем не менее. Блин, когда говорю тем не менее, сразу вспоминаю, о, смотрите, коза. Вот, люди греются, что-то происходит. Когда говорю, тем не менее, сразу вспоминаю этого Чукупая. Хочу постираться, хочу комфорт. В общем, что-то, блин, хотел сказать. Ну и, в общем, когда первый вечер там рождественским там, с ребятами посидели, которые венедиктины, вот, семья на один вечер получилось. Мне там как раз-таки рассказали про Аси и Гаты. Я только что на карте... Только что на карте его нашел, так что сейчас посмотрю, что там вообще есть, что там интересного. Вот, и оттуда пойду потихонечку до маникарники. Вот. Что-то там бегают, мекают. Ребятки тоже греются. Ну, сегодня холодно, сегодня еще прохладнее, чем вчера. Сегодня более облачное небо. Солнце пока не пробивается, но вот, по крайней мере, пока сейчас иду по улице, то нормально. О, ребятки запускают воздушные змеи, о которых тоже вчера говорили. Я бы с удовольствием задал бы им вопрос, типа, что за традиция, что это, но они, скорее всего, все равно ничего не расскажут. Вот, потому что, ну, уровень английского, как бы, там, на каких-то более других каких-то слоях, да, населения, там получше, вот, а так, как бы, ребятки тут этот, наверное, только свой родной язык знают. Как-то так. Ну вот, кстати, я, конечно, предполагаю, но вот, возможно, здесь вот люди живут вот так вот, там тоже женщина сидит. Как раз таки то, о чем и говорил. Вот какой интересный момент.
какие слоя песка вообще нанесло, когда Ганга была более полная во времена мунсуна, во времена дождей, и вот сейчас это все водой смывают. Вот эти все гаты вымывают, песка там просто слои метров по 2. Возможно, дальше еще там есть ступеньки и лестницы. Ну вот так вот, такой вот интересный факт. Не удивлюсь, если даже здесь могут размыть какой-то труп, потому что, ну, если там какие-то определенные условия, не всегда их сжигают, а вот просто привязывают камень, как уже говорил в одном из предыдущих видосов, и просто отправляют в Гангу, это не там тонут, так что может быть вполне. Интересно. Ну вот, кстати, не знаю, или это после кофе, или просто ветер сейчас не дует, не кажется мне холодно, несмотря на то, что легко достаточно одет. Вот так. Брелоки какие-то. Куча всяких лингов, алтариков, людей. Что-то происходит. Какой-то движ. Ну, кто знает, тот знает. Ну и вот да, походу это действительно тот самый Асси-Гhat. А то я посмотрел на карте, такой смотрю, что-то как-то не вижу его. Вроде сначала видел, до него доходил, а сейчас не вижу. Какой-то монумент. Или я не знаю, что это такое, не эксперт в этих вещах, как они там все правильно называются. Ну, я не соображаю, что здесь вообще написано. Какая-то, наверное, история. Ну, если 2,9. Ну, наверное, Гhat. 44-45, наверное, это Гhat. Наверное, название Гхатов и небольшая история вместе с ними. Ну, интересно, прикольно. Прикольно сделали. Culture installation. Варанаси Гhat. Ну да. Угадали. Еще один лайфхак, если к вам подходит, и вы не хотите, чтобы вас беспокоили, просто делайте вот такое вот лицо, потом закроете глаза и говорите «нет». Вот так, и не улыбаясь, просто без какой-либо эмоции, и можете еще вот такой рукой показать. И, ну, люди понимают и отходят, потому что индийцы, на самом деле, у них есть такая вот черта, если ты говоришь «no, thank you», они начинают до тебя докапываться. Если ты сделал вот таким образом, как показал, и можно даже сказать «thank you», со спокойным образом, они от тебя отходят сразу, не задавая лишних вопросов. Там чувак только что что-то махал. Красиво, конечно, прям такие цвета, разнообразие. Не представляю, что за техника, но интересно. Классное сочетание цветов. Так гармоничненько, прикольно. Ну вот ребятки в Ганге купаются. Сейчас замечаю, вчера провел вот несколько часов на Маникарнике. Я туда приехал как раз не просто 5 минут посмотреть там какую-то церемонию или что-то такое, я именно приехал туда чему-то научиться. Какое-то определенное качество, чтобы внутри появилось. И когда ты находишься, да, вот с телами, которые там бездыханные, в которых уже сердце не бьется. Ой, смотрите, какая собачка. Хорошо, хоть она утеплена. Вот вчера я тоже шел, собачка такая вся дрожит. Вот, и ты сейчас смотришь порой, что-то такое проскакивает в тебе, и ты такой смотришь на всех этих людей, и ты в них видишь не только как личность, да, и персональность какую-то, а порой просто тела в некоторой степени. Ну, необычное такое чувство. Интересно. Сейчас такой иду и думаю, вот что-то заснять, а глубина не передается. Я такой сразу подумал о том, чтобы
поскорее у нас уже 3D очки появились, чтобы мы снимали 3D видосы, чтобы ты такой раз, опа, погрузился в какую-то объемность, чтобы можно было посмотреть так спокойно. Зашел на YouTube, а у тебя уже видос прям в 3D. Вообще, будет круто, здорово. Не понимаю, почему так все долго это время не занимает. Не, ну понятное дело, снимать такое это будет достаточно сложно. Сама аппаратура будет, наверное, достаточно большой, но это реально это будет здорово. Ну и для каждого такие очки, чтобы для каждого в доме там были такие очки, наверное, тоже нужно будет нормально так средств, по крайней мере, первое какое-то время. Но потом, я думаю, это все как у нас сейчас телефоны будут, так же и подобного рода гаджеты тоже. Но это будет реально супер крутой экспириенс. Ты такой раз проходишь и видишь все в таком же объеме, как вот я сейчас вижу, ну или хотя бы близко к этому. Совершенно другой опыт, совершенно другой. Махакали. И такое красивое изображение Шивы. Вообще прям такое интересное, притягательное очень. Какой-то горе. Дошел до второго гата, который поменьше. Вот, эта церемония проходит. Не звал бы это церемонией, но не знаю, как бы правильное слово подобрать. Там тоже вот тело лежит, козочки пасутся. Мне все было интересно. Где и кто делает эти носилки? И вот, оказывается... Как это все происходит. Ну, правда, здесь гвоздями что-то прибивают, а там, получается, какие-то отверстия делают, и этот бамбук вставляет в эти отверстия. Без гвоздей. На маникарниках. Я не помню, как это называется. Ну вот и название. Наришчандра Гат. Мне кажется, у этой козы внутри козленок. Прям необычный живот. Вот мужчина говорит, что сейчас достаточно счастлив, потому что уровень реки как раз таки не сильно большой, а достигал он, получается, какого? Вот, получается, до балконов доставал. Вот. Браун. Говорит, коричневого цвета вода была, сейчас она зеленая. Да, вот мужчина как раз таки рассказывает. And so government, he cleaned all the mud because there was a big festival here. It's called Deep Diwali, light festival. Получается, надевали, очистили от грязи. Then people clean all the ghat to make a decorated light. Очистили гаты и украсили, надевали. Вот. Deep Diwali, there are 5 million people that day in night. 5 миллионов людей здесь было, приходящие с различных штатов Индии для того, чтобы увидеть все это чудо. Но это как раз таки, я слышал, мне другой человек рассказывал, что здесь на Дивале прям очень красивейшая, куча огней, куча всего происходит. Вообще очень красивое место. Thank you. Именно поэтому здесь на окнах и стоят решетки, потому что эти проказники любят вытворять всякие чудеса, залезть там все, насрать, нассать. Что только не поделать. Вот. Поэтому очень часто в Индии можно увидеть решетки на окнах. Это прям супер дискомфортно, ты прям ощущаешь какой-то
какую-то такую вот разграниченность, закрытость, что ли, из-за этого. Но вот, как есть, так есть. Опять же, не везде, не везде. Ничего, кто кидает мяч? Надеюсь, по яйцам не попадет. Белье, что ли, сушат? Предположение, но может быть вполне валидным. Интересно. Ребятки на Ганге раскинули палатки, живут как-то. Ко мне только что Катипуля такой подходит, а когда пару дней назад возвращался с этой лодочки, он ко мне тоже подходил, спрашивает, как дела, откуда, бла-бла-бла, гашиш предлагал. Вот так вот. Боже, как здесь воняет мочой. Ужас. Но красиво. Мне кажется, я разгадал тайну, почему здесь везде постоянно такой срач. В общем, тут есть, видимо, два типа людей. Одни срут, другие убирают. То есть, если ты заходишь, что я заметил, например, на лодочке, да, они просто кидают эти стаканчики прямо на пол, потому что считают, что кинуть стаканчик на пол, это уже включено в услугу того, чтобы прокатиться на борту какого-то катера или лодки. Но опять же, зависит, конечно же, от какого-то слоя населения. Чем более высокий слой населения, тем ребята более осознанные, поэтому меньше кидают там мусора, либо вообще не кидают. А так, да, только что же иду, какие-то стаканчики везде валяются, все такое. Я такой думаю, что здесь за движ? А это, получается, тот самый Ганга Арати, который проводится, и вот люди уже начинают собираться. Музыка, thank you. Музыка играет, и вот здесь он проводится. 7 подношений, 7 чакр. Такое.
Такая там бабулька сидит в VR-шлеме и смотрит. В основном молодежь, конечно. Там, походу, храм показывают. В общем, провел я, не знаю, часа, наверное, 3 на Маникарника. Вот. Ну, конечно, внутри что-то переворачивается постепенно. Какое-то принятие появляется. Вообще. Наблюдаешь вот какие-то в уме волнения там происходят. Волнение не в смысле переживания, а просто какое-то вот мысль какая-то проскакивает. Или какое-то, я не знаю, ты опираешься в какую-то точку непроработанную, да? Вот, и такой раз находишься вместе с ней, и потом раз она там сжигается. Вот. И с каждый такой вот опыт проходишь, и он так постепенно что-то это принятие много вообще всякого различного. Смотришь, как эти люди там ходят, например. Вот видишь, тело лежит, да, вот, уже не двигается, другое тело стоит. Вообще ты дышишь, благодаря тому, что дышишь, вообще твое тело такое мягкое, такое двигается, вообще могут какие-то другие процессы жизненные происходить, там мысли приходят, еще что-то в этом роде, а у того тела уже ничего не приходит. В общем, это очень интересный опыт, очень классный. И очень, мне кажется, нужный, жизненный, прям реально жизненный. Не просто так, это все-таки место для того, чтобы чему-то научиться. Вот. И там, как мне сегодня мужчина сказал, burning ground is a learning ground, то есть горящая земля, ну то есть это что говорится как раз-таки о таких местах, где сжигают руку, да, это как раз-таки место для обучения, и действительно так оно и есть. Вот, это во мне пойти на йогу, сходить помедитировать, чтобы у тебя было хорошее настроение. Нет, это уже совершенно другое качество жизни появляется. Вот. Совершенно по-другому начинаешь на многие вещи смотреть, но к этому нужно прийти постепенно. Потому что если вот так вот сразу туда попасть, это может быть очень тяжело. У тебя ум еще не подготовлен, у тебя твое существо, твое бытие еще не подготовлено, твое собственное. Да? Поэтому со временем, саданный постепенно какая-то внутренняя сила, что ли, появляется, и ты, когда туда приходишь, ну, уже в совершенно другом принятии, по-другому все вещи воспринимаешь, нету страха какого-то или еще что-то такое, щенёнок. Так что, ну, конечно же, большинство людей, наверное, приходит туда на минут 5 так просто посмотреть, как, я не знаю, как какая-то достопримечательность туристическая. Но это больше, чем просто какая-то туристическая достопримечательность. Это прям место для трансформации, прям серьезных трансформаций. Не просто там каких-то там, я сейчас на камеру что-то скажу и сниму, а то, что тебя меняется внутри целиком и полностью. По крайней мере, там есть такая возможность. И как бы от существа зависит, может оно воспринять это или не может. И очень классно, что в Индии эта возможность есть, по крайней мере здесь. Я не знаю о других местах, но только слыхал как раз-таки о Варанаси. И почему приехал, это как раз-таки вот для того, чтобы посетить Маникарника. Посетить Маникарника Гhat. Чисто вот из-за этих целей. Вот. Так. Кто хочет, welcome. У меня сегодня осталась еще одна ночь. Завтра у меня перелет в ОГО. Я сейчас пройдусь еще по той
улочке, которая основная такая. Блин, можно было бы, кстати, по Гату пойти. Что-то я не подумал. Обратно вернуться. Вот. Пойду прогуляюсь по той такой густонаселенной улочке. Как раз пока до дома дойду. У меня еще сам нема осталось. И... Вот, нужно собрать, ну, либо соберусь завтра уже с утра, посмотрим. У меня там, в принципе, все в багаже лежит. Вот. Там какие-то минорные вещи пособирать, может, минут 10-15 потратить, да. Заказывать такси, ехать в аэропорт. Лучше быть немножко раньше, особенно здесь в Индии мало ли что может произойти. Вот, так что интересный опыт. Я здесь пробовал, получается, ну, это будет 4-я ночь. Ну, 4 дня, 3 дня полных. Вот. Вот так. Я бы вроде бы и не против какую-то сладость съесть, но так как они это все руками перекладывают, я точно не хочу этого. Так что обойдусь. Я такой сейчас иду, ну смотрю там на еду, которую готовят на улице. И ко мне такая интересная мысль пришла. Вот у нас есть русская рулетка, там где в револьвер загружается там один патрон, да, вот, и потом играют. А получается, индийская рулетка — это зайти как раз в такую уличную забегаловку. Может пронесет, а может и нет. Вот. Тоже шмотки прям на улице продают. По левую сторону, по правую сторону просто повыносили и что-то что-то продают. А это уже что-то поэлитнее, чем тут принято. А вон, кстати, эту красную жижу непонятно. Та самая штука, которую я рассказывал, которую большинство индийцев принимает. У них после этого красные зубы. Как сигареты, только не сигареты. Я не знаю, как нас, наверное, у нас насвали что-то в этом роде. Что-то такое неясное, непонятное. Я попробовал спросить, но мне не особо что-то там понятно объяснили. Разве что сказали на индийском, английском, то, что очищает ум. Вот. А потом они эту всю штуку выплевывают, и красные какие-то пятна на дороге такие остаются. Вот, они ходят, харкаются, плюют своими. Вот так.